Представь, что в твоих руках сейчас маленький картонный билет. Почувствуй его текстуру подушечками пальцев. Он немного прохладный, с четкими краями. Это твой билет в тишину. Давай просто закроем глаза и сделаем глубокий, медленный вдох. Весь шум дня, все суетливые мысли остаются там, на перроне, за тяжелой дверью вагона. Мы заходим вовнутрь. Слышишь, как мягко пружинит ковровая дорожка под твоими ногами? Это звук такой глухой и уютный. В вагоне пахнет деревом, согретым металлом и капелькой ночного дождя. Ты находишь свое купе и с тихим, едва слышным скольжением отодвигаешь дверь. Внутри горит только маленькая ночная лампа. Ее свет мягкий, золотистый, он ласкает стены и обещает покой. Присядь на край кровати, почувствуй, какая она мягкая и в то же время надежная. Проведи ладонью по покрывалу, ощути эту легкую шероховатость ткани. Поезд едва заметно вздрагивает. Это начало пути. Мы медленно трогаемся. Первые метры, первые звуки. Посмотри в окно. Там за стеклом ночь. Огни вокзала начинают уплывать назад. Они растягиваются в длинные, светящиеся нити и постепенно гаснут. Теперь там только бархатная темнота леса и редкие огоньки в далеких окнах деревенских домов. Давай расстелим постель. Послушай это чистое, хрустящее шуршание свежих простыней. Они прохладные и пахнут свежим ветром. Когда ты ложишься, подушка принимает форму твоей головы, обволакивая теплом. Тяжелое одеяло укрывает тебя, как надежные объятия. Тебе так спокойно, так безопасно. А теперь прислушайся к самому главному звуку. Этот ритм дороги. Колеса мерно постукивают на стыках рельсов. И эта вибрация очень нежно передается твоему телу. Она укачивает тебя, как в детстве. Ты чувствуешь, как расслабляются твои плечи, как тяжелеют веки. Вагон слегка качается из стороны в сторону, влево, вправо, очень плавно. С каждым этим движением ты погружаешься все глубже и глубже в сон. Мы едем сквозь ночь. Тебе не нужно никуда спешить, ничего решать. Поезд все сделает за тебя. Он везет тебя туда, где нет тревог, только бесконечный, мягкий покой. Спи. Твое дыхание становится ровным и спокойным. Темнота за окном убаюкивает тебя. И с каждым стуком колес ты улетаешь все дальше, дальше, в самый центр своего самого доброго сна. Спи, спи.